какая лужа! Так, жесть. Просто пошел в лужу поплыл. Мотоботы. Охренеть. Вот, туда можно заехать. Тут два назад. Вот здесь. Ой, здесь вообще уже травой заросло. Всем привет, с вами я, Златикс. Вы на моем канале. Короче, ребятки, сейчас мы поедем кататься. Ну, короче, такая будет покатушка. Все сама, что прервала ролик. Надеюсь, очень интересно. Хотела сказать информацию. Все-таки, если закроют YouTube, придется смотреть в ВК или в Телеграме. Но пока что на данный момент у меня только Телеграм. Поэтому вот тут вот будет ссылочка. Подписывайтесь. Задерживать я вас не буду. Смотрите дальше ролик.
Ой-ой-ой. Да нет, не страшно. Она не глубокая. Охренеть. Да блин, ну я его только мыла. Пипец, он меня везде. Что ты хочешь? Ох. Ну ё-моё. Саша, ну какая лужа? Да, просто. Просто пошел в лужу побыл. Мотоботы. Трэш. Стой, стой. Я потом скриню мне для обложки. Ни хрена, что у меня с колесами? Они все в говне. У тебя то же самое. Что там, за пробки? А? Едем, где папа проехать не может. Ну давай. Короче, есть одно место, там очень большая лужа. Ну, поделить много не буду, сейчас поедем. Сейчас мы на...
приезжать не буду, потому что он что? А, ну, он разворачивается. Я уже испугалась, что он хочет ехать. Куда? Куда? Блин, я же ручник поставила. Что там огромное? Сейчас. Да блин. Охренеть. Знаете, она как будто очень нам наверх стоит. Я сейчас, наверное, тоже наверх поднимусь, чтобы посмотреть. Обалдеть. С той стороны. Ну, как будто она меньше стала. Вот там неизвестно сколько. Можно палкой померить. Ой, нет, не страшно. Видите, она немного прозрачная, но я не знаю, на камеру видно. Смотрите, там жук. А! Там жук. Ну, короче. Сейчас я поднимусь наверх. Ну, отлично, да? Вообще класс. Саша там новый звонок. Масштабы. А можно вообще? Вот, просто она очень огромная. Я даже знаю, куда сейчас подняться. Вот. Здесь такая штука, здесь переход есть. Мы раньше с братом тут катались. Смотрите. Охренеть. Вот, туда можно заехать. Вот два назад. Вот здесь. Ой, здесь вообще уже травой заросло. Вот мы отсюда выезжали, и вон там как-то катались. Вы посмотрите. Тут уже как болото, травой все заросло просто. Что мы там делаем? Короче, вот так вот. Ты его дела. Ладно, погнали. Все, погнали, наверное, домой, поедем, не знаю. Пиши. Ребят, пожалуйста, не выполняйте. Это все сделано профессионально. Пожалуйста, не повторяйте.
этот. Я первый. Мы поехали в наш лес. Через горку до домой. Жопу видно. Нормально? Поехали? Ну, уезжай. А? Ну, если не... Ну в лесу там прикольная горка есть. Вот на горку поехали.